Шпиндельный узел по деревообработке UMBRA на 32 тысячи максимальных оборотов с жидкостным охлаждением. Как видите, он уже разобранный. Заказчик изначально обращался к другим ребятам, они ему разобрали. Очень много всего заказчика не устроило. Сейчас это делаем мы. Часть вот этих каких-то деталей может быть просто в неполном объеме. Лучше обращаться сразу в национальный сервисный центр. Это упростит, ускорит ремонт. Сейчас мы начнем устанавливать обратную систему фиксации внутри вала, проверять усилие зажима, биение по контрольной оправке. Прикрутим переднюю опору обратно к статору, чтобы провести его опрессовку, проверить контур охлаждения. Проверим работоспособность датчиков.